Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. А пока подпишись, поставь лайк и приходи ко мне за личным раскладом. Так что же стучит, что гремит, что на пороге стоит? О, карта Солнца. Ничего нет лучше Солнца. Ничто нас так не согревает, как Солнце, не дает нам жизни, не дает нам роста, как Солнце. В вашу жизнь врывается солнечный свет. Наступает утро. Если вы долгое время находились в трудной жизненной ситуации, и у вас ничего не происходило и не менялось, то знайте, что наступает в жизни рассвет. Кто-то из вас создаст семью, у него родится ребенок, сбудется какое-то очень важное, главное желание всей его жизни. Солнце сделает человека счастливым. В его жизнь, наконец, придет радость. Все изменится, но изменится в очень позитивную сторону. Ничего уже не будет плохо. Если вы болели, вы обязательно поправитесь. Если вы были несчастным человеком, то значит вас ждет какое-то знакомство, которое сделает вас счастливым. И с этим вас можно только поздравить.